западные государства очень постарались подготовить мировое общественное мнение к тому, что московские переговоры – это последний шанс для Тегерана. Это завершающая стадия. Лимит времени будет исчерпан. И после Москвы никаких переговоров больше не будет вестись с Тегераном. И после Москвы, если не будет результатов, то западные государства считают возможным применение более радикальных мер по отношению к Ирану во имя спасения, скажем, мира. Главная задача была напугать Тегеран, сделать так, чтобы, собственно говоря, из-за страха применения самых чудовищных, жестких санкционных мер, которые начинаются с 1 июля, как вы знаете, это эмбарго на поставки энергоресурсов из Ирана в страны Европейского Союза, и я так понимаю, что не только Европейского Союза, поскольку за это время на уровне двухсторонних отношений с странами Запада и Евросоюза, особенно Соединенными Штатами, были приняты огромное количество депрессионных мер, чтобы повлиять и на другие страны не Европейского Союза, чтобы они ограничили свои деловые взаимоотношения с Тегераном. Тегеран даже не попытался было бы говорить на равных, чтобы с поклоном принял любые предложения, которые делает Тегерану Запад. На ход переговоров серьезно, существенным образом повлияло совместное заявление президента Путина и Обамы, исходя из общего их видения развития иранской ядерной программы. Они дали, собственно говоря, направление для дальнейшего обсуждения и развития этой проблемы. Запад принял предложение Тегерана о том, что ядерная программа Ирана будет обсуждаться вкупе, так сказать, с некоторыми вопросами и проблемами геополитического характера, которые затрагивают национальную безопасность, региональную безопасность, стратегические интересы Исламской Республики Иран. Это прежде всего касается ситуации в Сирии, ситуации в Бахрейне, дальнейшая судьба и положение в Ираке, в Афганистане, в Йемене и в других государствах. Раньше даже Запад и слышать не хотел о пожелании Тегерана участвовать в обсуждении и принятии решений по международным глобальным проблемам и увязывать эти обсуждения с какими-то своими шагами по поводу снятия атмосферы недоверия и создать более конструктивную атмосферу и обстановку доверия между Ираном и странами мирового сообщества. Запад больше не настаивает на однозначном прекращении процесса обогащения урана Тегераном. Этот вопрос вообще снят с повестки дня. Это означает, что мировое сообщество, активная часть мирового сообщества стран Европы и Запада во главе с Соединенными Штатами признают Исламскую Республику Иран как ядерную державу, полноценным членом ядерного клуба и, соответственно, будут относиться с точки зрения вот этого восприятия. В Москве речь шла о том, чтобы уговорить Тегеран снизить процесс обогащения урана с 20% до 3,5 или 5%.
никто из участников ни слова не говорил, не настаивал на том, чтобы Тегеран прекратил любые виды обогащения. Московские переговоры ввергли, так сказать, в полный шок, так сказать, западной делегации посредников, поскольку Тегеран выдал просто 5 новых, далеко идущих, абсолютно конструктивных предложений. Тегеран готов дать гарантии того, что процесс обогащения ураном будет иметь исключительно мирный характер. Было предложено о политических гарантиях со стороны Исламской Республики Иран. И Запад не знал, как отреагировать на это предложение. Руководство Исламской Республики заявляет, что мы готовы пойти вам навстречу. Мы прекратим обогащение урана до 20%, но дайте нам гарантии того, что нужный объем обогащенного урана до 20% будет поставлено в Тегеран. Что Исламская Республика гарантированно может покупать обогащенный уран до 20% для своих нужд. А для того, чтобы вы не подумали, что мы можем покупать больше, создавайте рабочую комиссию, международную рабочую комиссию, чтобы эта комиссия изучала реальную потребность Ирана в таком топливе, и исключительно вот этот объем мы будем закупать под контролем МАГАТЭ. В одночасье, за столь короткое время невозможно принять такие решения, такого глобального и принципиального характера. Вы хотите, чтобы Тегеран разрешил им приостановить процесс, любую деятельность на заводе Фордо. Очень важный объект иранского ядерного комплекса. Тегеран говорит, мы готовы пойти на это, но взамен что вы нам предложите? Есть вещи, которые Тегеран может из-за доброй воли, из-за желания создать атмосферу доверительности, может пойти в одностороннем порядке. Но такие вещи, как приостановление деятельности очень важного элемента в ядерном комплексе Ирана, как завод Фордо, это наносит огромный ущерб развитию всего комплекса. Тогда взамен что мировое сообщество может предложить? Давайте тогда приостановим действия античеловечного характера ваших санкций относительно эмбарго на поставки энергоресурсов из Ирана в Европейский Союз. Запад не готов. Тегеран говорит, хорошо, вы очень настаиваете, чтобы Иран допустили инспекторов МАГАТЭ на военный объект Парчин. Но, извините, говорит Тегеран, этот объект никакого отношения ровным счетом не имеет к ядерному комплексу Ирана. Это абсолютно чисто стратегический военный объект, является составной частью военной доктрины, военного комплекса Ирана. Это стратегический объект, который затрагивает и защищает национальную безопасность страны. Вы хотите иметь доступ туда? Несмотря на все это, Иран готов допускать на этот объект инспекторов МАГАТЭ. Но после этого мировое сообщество должно выпустить однозначный юридический документ, который на этот вопрос был просто-напросто закрыт на все времена. Чтобы через 6 месяцев, через год опять не возникло
подозрений, что в этом заводе что-то делается.